В третьем случае ребята в Стамбуле купили размером с дипломат э, за 20 тысяч евро, который смотрит. Нас интересует, чтобы дистанция была 100-150 метров. Глубиной? Да. Этого достаточно, чтобы все видеть. Более того... Mm -hmm, да. Более того... Это да 50 хватит даже. Я не до, думаю, до, что у нас такие катакомбы глубокие. До, до 100 метров. Надо до 100 метров. Почему? Потому что... С Порта? Угу. Под землей? Все-таки это центр города, да? Порта, понял. С порта, под землей был подъезд в нижнее хранилище. Серьезно? С порта. Ну я понял, понял я понял за что ты говоришь. То есть там... Ну да, тогда, тогда было очень просто выкопать. Это, ребята, времена, когда э, выпиливали блоки и строились э, с ракушняка, из блоков строилась Одесса. Тогда э, такой подземный ход э, можно было вырыть, я не знаю, там за месяц. Он быстро очень копался. Ракушняк очень легкий, пилится, ну то есть податливый камень. Но суть в другом. Э, я не могу понять, почему они не забрали это золото. Я понимаю, была революция, в попыхах все спешили, но потом революция это закончилась, люди-то живые остались. Тот же хозяин этого банка, работники, многие же знали о нем. Ну как?